Група спеціалістів зі штабу АТО Сармат відправляється на передову, аби допомогти українським воїнам в облаштуванні позицій. Зараз ми на короткому перепочинку та перевіряємо свою амуніцію. разбито, где факел был, ага. могут оттуда заехать с горлов перемонтировать, то есть тоже их не, не лупашки. Я командир ВОП 317 Киргазского территориального батальона, который сейчас отдельный мотопехотный 17 батальон. Зовут у меня Александр. Код. Не стоит доверять ни слову людей, которые себя называют Новороссии, ни слову тех наемников с России, которые работают против нас на той стороне. Яркий этому пример. Вчера мне показали репортаж Live News. Вот мужчины отвечают за свои слова, я отвечаю за свои слова. Было открыт огонь по нам со снайперских комплексов 12,7 и тяжелых пулеметов крупнокалиберных. Естественно, мы получили добро, открыли огонь на подавление этих огневых точек. Значит, смотрим в Live News, приехали красивые корреспонденты и показывают только ответную нашу работу. Кричат, что мы нарушаем мире мире, что мы стреляем, что мы не держим договоренности. А то, что уже 6 дней против нас работают группы со снайперскими комплексами, то, что по нам стреляют минометы, то это, естественно, нигде ни о чем не говорится. У нас таких комплексов нету. Это комплексы российской разработки, которые используются спецподразделениями армии РФ. Для того, чтобы стрелять с такого комплекса, необходимо очень долго и специфическое обучение этого расчета. Это не один человек, это минимум двое. Наводчик, корректировщик и снайпер. Поэтому говорить о том, что это какие-то студенты из Горловки научились пошли защищать Родину, это те люди, которые имеют хоть какое-то понятие о военной технике, об вооружении, этому никогда не поверят. Бандурченко Олег Миколаевич, Днепропетровская область, место Вильногирск. Мені 55 років, я прийшов добровольцем. Для цього доводилось відновлювати військовий облік. Прийшов до війська, тому що мій син контрактик він воює. Почалася така нездорова ситуація в нашій державі. Син воює, повинен і батько воювати. В останній день, коли наш кризив, нашу нашу команду відправляли з воєнкомату. Один із чиновників воєнкома зайшов і запитав. Почав проводити, почав проводити перекличку запитав, так, скільки тут добровольців, скільки тут людей, признанных за повістками. І молода людина, 25-річний хлопець, сказав, ми тут всі добровольці, тому що люди, які взяли повістки, люди, які прийшли самі по собі, вони прийняли своє рішення. І фактично, бойовий дух нашого підрозділу, бойовий дух людей, які якийсь вже певний час провели на фронті і розуміють, серйозні ситуації надзвичайно високі. Я про це можу сказати з великою мірою впевненості і, і правди. Ну що, слава Україні! Героям слава! Первый раунд. Well.